Саш, мне опять говоришь, что я СММ-менеджер компании Ойлер, ответы на все-все-все вопросы. Оль, да и так уже все знают, кто ты такая. Давай бери микрофон, говори всем привет и погнали снимать. Всем привет! Погнали снимать! Смотри, нам в Инстаграме драконище задало вопрос. Ребят, наступила жара, машина вскипает. Посоветуйте, что делать, чтобы тачка не грелась. Сделать диагностику системы охлаждения. А почему она может перегреваться? Что-то может происходить нам такое? Ну типа, а если сиденье просто горячее, же не поможет диагностика. Так вскипает машина или водитель? Вскипает машина. Машина. Может быть проблема с термостатом, с насосом системы охлаждения, или может там вообще нету жидкости системы охлаждения. А, и если нет жидкости в системе охлаждения, то машина может перегреваться. Из-за термостата перегреете, из-за насоса системы охлаждения перегреете. А понять это может только на диагностике. Только на диагностике. То есть я вот так не пойму, просто сидя в машине. Ты нет. Может такой мне смайлик еще такой sad? Ну, машина по природе сама по себе греется, ну, точнее, не так машина, как двигатель внутреннего сгорания. Если же он превышает допустимую температуру, тогда нужно обратиться в сервис для устранения каких-либо неисправностей, либо же временно... Здравствуйте, шеф. Здравствуйте, шеф. Нужно говорить привет, я руководитель автосервиса Миша. На чем мы остановились? Автомобиль греется. Если вам нужно доехать к пункту СТО, и вы видите чрезмерную температуру, желательно, конечно же, вызвать эвакуатор, остановиться и обратиться на СТО. Но в некоторых случаях, если работают вентиляторы, вы это слышите, вы можете включить кондиционер, печку на максимально горячую температуру, открыть окна, ну и подъехать на сервис. И следить, конечно, за температурой. Включить все вместе, и печку, и кондиционер. Да, потому как в большинстве случаев используют два вентилятора завода-изготовителей автомобилей для охлаждения основного радиатора. Это у нас вентилятор кондиционера и вентилятор основное охлаждение. Поэтому, когда вы включаете кондиционер, дополнительно включается вентилятор для охлаждения, так как на двигатель идет больше нагрузки. Ну, для начала надо посмотреть, работает ли правильно система охлаждения, термостат открывается, вентиляторы включаются или нет. И посмотреть, не забиты ли радиаторы. На нем получается пыль, ворс, все эти мошки забивают его так, что он как шуба получается. А, то есть через радиатор не проходит воздух, и поэтому не охлаждается машина. Да. Чтобы машина не грелась, надо электромобиль покупать. У нас еще вопрос. Смотри, от Филиппа Литвинова. Гул при остановке Honda Accord 8. Третий раз забираю с разных СТО. Сможете решить? Может быть, коробка автомат, это из худших вариантов. Колесный подшипник, тот же генератор. То есть, какого плана гул или писк. В любом случае, надо обратиться на сервис для диагностики качественной и решения проблем. А если кто-то скажет причину без диагностики, то это будет неправильно? И причину в телефонном режиме сказать нереально. Реально только указать вещи, которые могут издавать гул, а их в машине множество. Филипп, приезжайте к нам на диагностику, будем искать проблему и решать. Вы спрашивали, можем ли мы решить? Сможем. У нас вопрос от Филиппа Литвинова. Гул при остановке Honda Accord 8. Третий раз забираю с разных СТО. Сможете решить? Что это может быть? Почему гулит машина? Ну, если кто-то приедет и действительно сможет показать то, что его беспокоит, и наши ребята увидят в этом действительно какой-то неадекватный звук, гул, свист, детальнее пересмотрим, послушаем автомобиль клиента и сделаем выводы. Думаю, что подсказать, что делать и как поступить, посоветуем, сделаем. Почему? А что это может быть? Вот почему при остановке может происходить гул? Ну, в данном случае мы же не знаем, что беспокоит клиента. Это может быть как и сильнее слышны вентиляторы, когда автомобиль остановлен. А, это которые охлаждают двигатель.
Все верно. То есть это еще одна штука, когда что-то шумит, но это хорошо. Ну, то есть это не все шумы плохие, да, какие-то из них полезные. Конечно, есть шум от основных вентиляторов, есть шум от приводных роликов, то, что касаемо двигателя, генератора, компрессора, поэтому нужно видеть, слышать, и тогда более детально мы сможем, думаю, сказать, в чем может быть проблема. Мы на слух сможем определить, что за проблема? Может, диагностика даст такой результат, что нужно будет что-то подразобрать, пощупать в руках, посмотреть на какие-то люфты, но в основном определить область неисправности, думаю, на слух будет возможно. Можно будет использовать такой инструмент, как специальные наушники, для того, чтобы более точно определить, откуда идет шум. А наушники просто надеваются на голову, а дальше куда? Наушники одеваются в уши. Логично. Вот. Специальное приспособление, которым ты слушаешь некую область. Соответственно, в этих наушниках более четче слышен шум, издаваемый какой-либо запчастью. Как это выглядит? Как стетоскоп? То есть, получается, вот так вот наушники, и кто-то вот так вот какой-то, не знаю, трубочкой чем-то подходит к машине и как врач слушает или как? Ну, это да, это более похоже на врача, терапевта, который слушает твои легкие. Оно вот так вот, да, и выглядит? То есть наушники какая-то... Правда? Да, прям так выглядит. И так будет легче понять, почему шумит машина при остановке. Думаю, да, для того, чтобы более детально посмотреть, где, в какой области находится шум. Это серьезно? Это оно и есть? Ну да, на день. Так. О, прикольно. А давай к машине куда-то попробуем. Слушай, там играет Дима Маликов. Диски, колодки, как один из вариантов. Если гул, смотря какой гул, его нужно услышать, тогда будет конкретнее ответ. Диски, колодки, они вроде бы скрипят. Бывает, люди говорят, что это гул, а там на самом деле там скрип или какое-то репение идет. Просто-напросто. Поэтому тут вопрос... Восприятие. То есть, Да. а еще зависит от того, какими словами вы описываете проблему. И для того, чтобы ее найти, нужно реально приехать на сервис и понять, гул ли это, или скрип, Да. или еще какая-то Да, барабанная дробь. Очень, да. Очень часто говорят, что у меня стучит. Там на самом деле репит. У нас вопрос от Давид Дяви. Здравствуйте, Nissan Tiida, 2011 год. Кондиционер заправлен, утечек нет. Не охлаждает добрым образом и свистит при включении. Что это может быть? Нужно снимать компрессор, отвозить его в ремонтный стенд, чтобы они его проверяли. Он может недостаточно качать. Вначале нужно его поставить, подключить к заправочной станции и продиагностировать. И там будет видно, есть давление нормальное или нет в системе. Нужно повторно обслужить систему кондиционирования автомобиля для того, чтобы исключить такие варианты, как плохое вакуумирование при заправке. Оно должно быть соблюдено по времени. Действительно пересмотреть, нет ли утечки, посмотреть, какое давление создает компрессор, адекватно ли он работает, потому как в системе кондиционирования у нас есть высокое давление и низкое давление. За счет перепада температуры, за счет перепада давления у нас идет понижение температуры. А почему может свистеть? Свистеть может из-за наличия воздуха в системе. Которого там быть не должно. Конечно. Это может быть воздух, это может быть влага, это может быть испаритель, который непосредственно дает холод, и это может быть компрессор кондиционера. Компрессор кондиционера. Ой, а я что-то знаю про него. Мне рассказывали. А что я о нем знаю? Такая штучка, которая крутится и нагнетает давление. Это для меня объяснили. Если оно не создает должного давления, компрессор, то тогда должным образом не охлаждается, должным образом не работает кондиционер. Ну да, образно, в простых словах, да, это верно. Ага. Вов, мы чиним электрокары? Чиним. Вов, отправили к тебе с вопросом. Мы чиним электрокары? Чиним это
очень широкое понятие. Мы можем сделать, я думаю, развал схождения, пересмотреть ходовую часть, сделать компьютерную диагностику. Но что касаемо, например, к замене батареи в электрокаре, лучше обратиться к ребятам, которые имеют сертификат на данной работы и имеют техническую информацию и более детально в этом разбираются. Поняла. У нас вопрос не по батарее, у нас вопрос такой. После ДТП, хорошего лобового удара, стрельнули подушки, машина часто стала глохнуть. Подскажите, что это может быть? Но здесь в первую очередь нужно делать компьютерную диагностику, чтобы понимать, на что, какие ошибки есть, на что могут ругаться блоки, что им может не нравиться в том плане, что если есть ошибка по датчику коленвала, либо же ошибка по дроссельной заслонке, автомобиль может глохнуть. Здесь нужно разбираться, или влияют ли подушки безопасности на то, что автомобиль стал глохнуть. Ну, может, это просто как показатель того, насколько сильно ударились, вот. А сам факт того, что машина стала глохнуть после ДТП, что это может быть? Это может быть нарушение каких-либо контактов, либо выхода из строя, либо частично выхода из строя какого-либо датчика. Так, а твой вопрос где? Задавай нам его в комментариях, у тебя же точно есть, потому что я отвечаю на все вопросы. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и жмакайте на колокольчик.